Информация для тех, кто мучается с проблемой скрипа стеклоподъемника на автомобиле Ford Focus первого поколения. Итак, у нас подопечный — это передняя правая дверь. Вот, обшивку я уже скинул, ничего сложного. Я думаю, те люди, которые захотят заняться этим вопросом, прекрасно знают, как это делается. Вот, на крайний случай есть подробные видео у других людей. Итак, сняли мы обшивку для минимального разбора двери, дабы не повреждать родную заводскую шумоизоляцию, не срывать ее. Вот. Достаточно скрутить только акустическую колонку, и у нас открывается прекрасный доступ к тому, что нас интересует. Нас интересуют вот эти вот направляющие, по которым бегает каретка с самим стеклом непосредственно. Вторая такая направляющая находится примерно вот здесь, да. Вот. Что нужно сделать? Я пошел немножко путем экспериментальным. Взял смазку вот такого вот плана, да. Вот. И обильно обрызгал направляющую с обратной стороны. Там идет тросик. Проблема начала уходить, но частично. Я понял, что двигаюсь в нужном направлении. Вот. И немножечко усовершенствовал процедуру, что дало обалденный результат в виде полного отсутствия скрипа. Значит, рассказываю, показываю. Сейчас заведем стеклоподъемник. Итак, нас интересует каретка. Мы опускаем стекло так, чтобы к ней был доступ. Вот она, родная. Вот она приехала. Вот. Вторая каретка находится где-то там, но там темно и страшно, и не видно. Я чисто на ощупь просунул руку туда вместе с баллончиком. То есть вот таким макаром взяли баллончик и погнали туда к той направляющей. Нащупал каретку, аналогичную этой, и побрызгал на нее, ну, для наглядности. Извиняюсь, свет мерцает, уже вечер. Просто банально сбоку. Аналогично сделал с другой стороны. Скрип ушел. Соответственно, вот я демонстрирую, уже звука нет. Не верил в успех мероприятия, поэтому не снимал видео с самого начала. Надеюсь, кому-то информация эта пригодится, ибо я для себя ее не нашел.